Зачем тебе это? Ради кайфа! Зачем? Ради кайфа! Зачем? Ради кайфа! Мой город слишком малый, далеко не Гонконг. Ты не поверишь, но меня дома не ждет бомб. Кто как не я тут в ответе за правду народа. Наша делюка потихоньку набирает обороты. Коте, показуй. Показуй. Эти люди не качит. Thank you.